суток Тихо. Добрый привет, суток с вами, Роман. мы будем, как всегда, смотреть то, что мы любим. Топ-10 фактов об Он занимает самые нижние строки в топах популярности среди игроков называют толстым и обижают, но не стоит его так уж недооценивать, ведь он может напасть. Uh -huh. да, сегодня мы поговорим о той Фредди и топ-10 фактов о нем. Не забудьте, ребята, пожалуйста, поставить лайк, подписаться на канал, если вы здесь впервые, а мы поехали к фактам. На десятом месте у нас факт о том, что если во FNAF 2 вы нажмете на нос той Фредди, тогда он издаст тот же пип-звук, как и в FNAF 3. Если вы нажмете на нос обычного Фредди. По какой-то причине это не работает на мобильной версии. Возможно, это просто баг. Также интересный факт в том, что оба постера говорят «Celebrate», то есть отвечайте. И Фредди, а также Бонни расположены на одинаковых позициях. Однако не очень понятно, что это значит. Девятый факт у нас о том, что той Фредди гораздо более активен, чем его старый собрат. Он начинает активно бегать по заведению в первую и вторую ночь в ФНАФ-2, в то время как его старший брат Просто стоит в сторонке. Это показывает разность их интеллектов, а также то, что Фредди является более агрессивной версией. Также игрушечный Фредди выглядит более милым и таким мимичным, что он не выглядит как убийца. А восьмой факт у нас в том, что Фредди, он, ну, понимаете, э, жирный. Я имею в виду, ну, ребят, серьезно. Он, походу, настолько часто ел пироженки, что настолько растолстел. Посмотрите, он в сравнении с другими аниматрониками раза полтора больше. Ну, ё-моё, ну, нафиг так кушать-то, а? Я, возможно, следовал поговорке хорошего человека должно быть много, и поэтому съел всю пиццу в ресторане, отбирая ее у детей. Седьмой факт у нас в том, что Той Фредди — это единственный аниматроник, который возвращается на сцену после того, как покидает ее в начале. Многие люди говорили о том, что он возвращается... Но я не очень понимаю, почему. Возможно, это пак, однако, или что-то подобное. Да и вообще он выглядит каким-то менее агрессивным, чем его старший собрат. Может быть, он просто танцевать. Он не хочет нас убивать. Yeah. Тихонько говорил. Шестой факт состоит в том, что чем ближе он приближается к вам, тем больше у него открыт рот. Это на самом деле очень похоже к тому, как работает Чика FNAF 1 Я не очень понимаю, почему это работает именно так. Возможно, он вроде как более возбуждается, когда видит вас, и поэтому открывает рот, пытается отпустить вам какую-нибудь тела, Или он настолько жирный, что когда он двигается, у него открывается рот все больше и больше от его веса. Ладно, этого уже слишком. Пятый факт в том, что иногда у него глаза становятся черными. Причем не очень понятно, это у него глаза черные или они просто отсутствуют у него. Может он просто выкидывает свои глаза и свои гвоздей, чтобы выглядеть более агрессивным, когда приближается к вам? Чувак, а это уже стрёмно. Он тебе говорил, что он выглядит милым. Забудьте об этом. Я думаю, он может стать страшным, когда он захочет это сделать. Вот только вопрос в том... Зачем ему это делать? Четвертый факт, а также теория в том, что если его глаза на самом деле становятся черными, тогда вы, скорее всего, попали в огромную передрягу, потому что он перешел в атакующий режим и полностью съехал с катушек. И частенько даже одевание маски Фредди не спасет вас в этом случае. Все, что вы можете, это нажать Escape и выйти из игры. Ну или если вы везунчик, и вы доживете до 6 утра, пока он пытается вас убить. И третий факт в том, что той Фредди это самый нелюбимый персонаж во всем Five Nights at Freddy's. Я не имею в виду, что его прям очень ненавидят, просто народ на него не обращает внимания. Частенько игнорируя его во всей истории. И когда на форуме спрашивали, какой у вас самый любимый аниматроник во всей игре, то всего лишь 1% ответил, что той Фредди. Что меньше, чем даже у Балун Боя, которого все ненавидят. Ну серьезно, он такая скотина. Должно быть, когда он осознал, он очень долго плакал у себя на сцене, вместо того, чтобы танцевать песню. И я не имею в виду, что его прям люди ненавидят. На него просто не обращают внимания. Он словно не существует для них. Что очень печально для него, потому что если ненавидят, это, конечно, хреново. Но когда тебя абсолютно не замечают, это даже еще... в том, что Той Фредди очень похож по своей рисовке и созданию на Чаки Чиз. Это герой из 80-х. Так же, как и Той Фредди, Чаки Чиз из 80-х имел очень широкую и большую голову. Также он имеет очень схожий стиль, а именно то, что он достаточно Голову, так же, как и у Фредди. Я думаю, можно сказать, что Фредди был воодушевлен этим парнем Чеки Чиз 80 -х. Ну и первый, самый интересный факт в том, что скорее всего той Фредди будет присутствовать в Апнаф 3. Как я же это узнал? Да просто на сайте Скодок Кофмана в коробке мы видим скелет той Фредди. Ну или это какие-то части его. То есть он будет присутствовать во ФНАФ 3 в том или ином виде. Хотя, возможно, не таким, как мы привыкли его видеть. Может быть он станет одной из частей какого-нибудь супер-аниматроника, который будет единственный бороться против вас. На этом все, дорогие друзья. Подписывайтесь на новые видео, оставляйте свои комментарии. Всем пока-пока-пока. Удачи. Oh boy. 嗯。Ah. thank you Да такой... такой... Кстати не забывайте ставить лайки и подписаться на канал. Ему повезет, как обычно, блин. <свес> Это лицо, что ты увидишь последним. Пей ночь. ему, что везет. Пей ночь.

первый раз на этом блоке, на этом канале ставьте лайки, подписывайтесь на канал по и с вами я встречусь в следующем видео. Пока-пока!